Ну что ж, привет, дорогие друзья. Я буду снимать с телека. Что ж, дорогие друзья, с вами доктор М. И я веду свой телепортаж про новую камеру Сони. Так она, да, и так. Sony. Так что эта камера не моя. Да, не моя. Она папина и очень клевая. <звы> <звы> Давайте я вам ее сейчас покажу. А вот, кстати, камера Sony. Прям суперская реально камера Sony. Открывается вот тут для вспышки. Вот это я не помню, там снимается. показываю следующее. его сюда. И посмотрим. Так, что у него вот тут дальше. Оно открывается здесь, здесь. Вот тут вот мы когда поворачиваем, вот тут вот. Я сейчас не поворачиваю. Когда мы тут поворачиваем, у нас приближается камера. Дальше. Вот такой курсор. Нажимаем вот эту вправо. Будет идти фото вправо. Туда. Ну сами конечно, не поняли. Вот эта кнопка обозначает это удаление. Sony вот эта фигня открывается, что ли? И не помню, да, она открывается. Дорогие друзья, она открывается. Она открывается. Я не знала об этом. Если папа узнает, он меня прибьет. Что-то всякой фигня трогал. Ну это что честно? Не так Он уехал в командировку это забыл фотик. Вот. По камера. Посмотрим. Можно фото посмотреть, включить. Вот, видео сразу снимать. Не надо ничего переключать. Так, кнопка. Фотографировать. Включать на он. Вот у нас включается. Если мы не извините. Качество мы так не сможем посмотреть. Но качество офигенное. Я просто вам... Нет, правда, я вам говорю качество. Прям ультра, ультра, ультра клёвые. Сейчас я его попробую вознять. как-нибудь. Ну, на это будет и на ту как бы видно. Там где я, там Давай я там это пришел. <laughs> Нет, как то прикольно получилось. Ну что ж, вот такая вот офигенская камера, да. Спасибо за просмотр. А, он может в HD снимать. Спасибо за просмотр, с вами был Рома, до скорых встреч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.